baby. You say that maybe you'll be thinking of me and try to love me, pretty little baby. I'm hoping that you do. You can ask the flowers, I sit for hours telling all the bluebirds, the bill and coo birds, pretty little baby, I'm so in love with you. Now is just the time when both of us are young. Puppy love must have its day. Don't you know it's much more fun to love while the heart is young and gay. Meet me at the car hop or at the pop shop. Meet me in the moonlight or in the daylight. Pretty little baby, I'm so in love with you. Now is just the time when both of us are young. Puppy love must have its day. Don't you know it's much more fun to love while the heart is young and gay. Meet me at the car hop or at the pop shop. Meet me in the moonlight or in the daylight. Pretty little baby, I'm so in love with you. Pretty little baby, I said pretty little baby. Oh, now pretty little baby. Всем привет! И сегодня обзор на портативную машинку Olympia Monica. Представленная машинка выпущена в Западной Германии в 60-х годах. Машинка Olympia Monica является младшей, упрощенной версией машинок Olympia серии SM. Вот вы видите, для примера я поставил на заднем плане прародитель всех этих машинок Olympia Elite 1935 года. Далее машинка Olympia SM2, выпущенная в начале 50-х годов в Западной Германии, и ее восточно-германский брат-конкурент Optima Elite 3 1957 года. В отличие от старшей модели SM, в Olympia Monica нет табулятора. И еще отсутствует пару второстепенных функций. Как обычно, рассмотрим функции машинки. Установка бумаги. Машинка была переделана мною с немецкого на русский. Она имела обыкновенный немецкий шрифт Elite. Вот. И использовав в качестве донора все тот же Юнис, я ее переделал на русский язык в соответствии с современной раскладкой. На этом моменте в редакторе вставлю фотографии шрифта. Получившимся шрифтом я очень доволен. Считаю, что на примере этой машинки я превзошел себя в искусстве пайки. И с каждой новой машинкой получается все лучше и лучше. На машинке представлены стандартный набор функций, отсутствует лишь дополнительный табулятор. Ну, еще более подробно рассмотрим. В печати машинка очень легкая, приятная. Неплохая скорость печати. Не зря эти машинки очень любят западные пользователи. Они посвящают там картины, песни, целые фильмы даже. Насчет фильма я не шучу. Есть такой фильм, я забыл его название. Там главную роль, как бы сказать, такую побочную роль
Там, короче, по сюжету какой-то писатель пишет книгу именно вот на этой машинке. Точнее, это Olympia SM9, но она от такого же дизайна, такой же версии. Вот, здесь, как обычно, две клавиши верхнего регистра. Смену регистра они в этой машинке доработали. Если в старых Олимпиях поднимается каретка, то здесь опускается вниз сегмент. Что легче для пальцев, учитывая, что клавиши регистра по правилам нужно нажимать мизинцами. Это наиболее слабые пальцы. Клавиша замка верхнего регистра для фиксации сегментов положения верхнего регистра. Клавиша освобождения полей для того, чтобы зайти за границу строки. Клавиша обратного хода. Каретка делает один шаг в сторону начала строки. Селектор цвета, как обычно, трехпозиционный, синий, белый и красный индикаторы соответствуют обычному режиму. Синий индикатор, белый цвет это холостой ход без ленты. И красный это второй цвет при двухцветной ленте. Вот. Всего символьных клавиш 44, это стандарт для портативной машинки. На машинке имеется полный русский алфавит, все 33 буквы. Вот. Перейдем к каретке. На каретке находится интервальный рычаг. Здесь прекрасный интервальник, очень вот такой он прочный, красивой формы, удобный для использования. А вот такой вот формы интервальник на старой Олимпии SM2. Такой он даже более изящный. Ну и это дело вкуса, кому какой больше нравится. Здесь он такой более округлый, такой в духе этой эпохи, вот Streamline Modern, все такое круглое, обтекаемое. Вот. Также довольно удобный он и на Optimere 3. Вот. А на старой Олимпии вот такой традиционно короткий. Ну, во всех машинках им, конечно, удобно пользоваться. Здесь имеется две ручки вала. Кстати, в Olympia Progress левой ручки вала нету. Вот, селектор интервалов здесь, как обычно, трехпозиционный, 1, 2, 3 интервала. Если задвинуть вот эту рычаг до упора от себя, то вал свободно вращается. Функции свободного вращения вала путем выключения трещотки здесь нету. То есть обычно вот имеется, что вот мы нажимаем кнопку на ручке вала и вал свободно вращается, здесь этой функции нету. Но зато здесь вот спасибо от лица всех мастеров, что вал легко вынимается. Просто вот эти штуки, они вкручиваются в вал и они просто выкручиваются, и вал легко вынимать. Там нет никакой муфты, нет оси вала. Иногда вал бывает очень так сложно устроен, его бывает очень сложно вынуть из каретки. Вот справа находится, как обычно на своих законных местах, рычаг свободного хода каретки. Кстати, в Olympia SM7 он двойной, здесь он только правый. Вот эту функцию они тоже урезали, удешевили. Ну, кстати, вот сами вот эти рычаги здесь матовые, а в SM7 они более красивые, хромированные. И рычаг освобождения бумаги. Вот, пюпитр здесь более простой. Кстати, такой же он перекочевал и на Юнис. Такой же формы, но на Юнисе там имеется пружинка, а здесь он просто поднимается так. Вот, шкала пластиковая, чудом она не сломалась. Так она прям вот наверх выпирает, прям. И при пересылке прям боязно, что она может поломаться. Поэтому, кстати, при пересылке ее лучше снимать. Она если легко снимается, вот два винта, вот это крепление. Вот, два полюсустановителя левый, правый.
Так вот они перемещаются. Здесь мы видим вот эти красные стрелки, которые показывают на деление на этой шкале. Вот, еще не сказал про замок каретки. Вот этот рычаг к себе нажимаем, и каретка фиксируется. И также блокируются клавишные рычаги. Что необходимо при пересылке машинки, чтобы каретка не болталась и клавиши самопроизвольно не нажимались. Впрочем, на этом все. Спасибо за просмотр. До свидания.